Да тут, Вася, камешки какие-то лежат мельком. Надо покидать, и что такое? Вот это что за картошка, Вася, сосиска какая-то, а? Сейчас мы ее, Вася, определим по жизни, мельком. Покидать камушки пришел Гургенчик, Вася, мельком. Ай, хоть ебать, нихуя себе. Ты кто такая, а? Клюет, что ли, Вася? А дай-ка на сюда, на! Ой, ебать, я тут булыжник. Башика ты, ты кто такая, а? Вася, ты кто такая, а? Кто ты такая, а? Ты кто такая? Ты кто такая? Листочка, Вася. Покидал камешки, он молодец, что такое, ну? Пойду Вартанус расскажу, Вася, что за люди.